Вітаю, друзі! Доброго ранку. Студія це країна онлайн. Вже добігає кінця наш автомобільний тиждень. Залишилось всього два включення. І нарешті ми знаходимося на асфальті справжнього спортивного треку. Ми на чайки зараз будемо спілкуватися щодо цього авто, що воно вміє, як їм користуватися і як перемагати. Цей авто виступає в класі Touring Лайт, об'єм двокона 1600 кубічних сантиметрів. Що воно вміє, зараз ми дізнаємось у пілота цієї автівки. Доброго ранку. О, досить незвично виглядає. Автивка в середине, я бы сказал, порожню. А, чудесно тут выкинуло все заевое. Как проработало в середине? И, в что это за незвучные такие приспособы тут? Ну, машина Ford Fiesta, подготовлена под класс Touring Light 1600. С машины действительно выкинуто абсолютно все ненужное. Потому что в каждом автоспорте идет борьба за вес. Поэтому все ненужные детали с машины выкидываются оставляют самое необходимое. То есть проводку, опять же таки, все переделывается под необходимые детали. То есть, которые оставляют в машине. Все, больше ничего нет в автомобиле. Ну, и плюс как раз безопасности. Еще торпеды. Что это такое? Что за тумблер? Что это основной тумблер массы. То есть, он выключает абсолютно все питание в автомобиле. То есть, дальше идут... Это еще в любом автомобильном спорте, то есть для того, чтобы можно было извне обесточить автомобиль, то есть тут специальная, как, скажем так, трос, который идет э, снаружи к рычажку. То есть э, человек, даже если эта машина попадает в аварию, э, человек извне может обесточить э, автомобиль полностью, то есть чтобы не было возгорания, ну и так далее, то есть замыкания проводки. Вот, это специальный, то есть массовый выключатель. Дальше идут тумблер, Это повороты, это старт-двигателя, это общее э, включение электроники, э, блока управления двигателя и так далее. Это свет, э, дворники и обогрев переднего стекла, так как в машине отсутствует печка. Разумеется, чудо швидкости, какую максимальную швидкость можно заработать на всему треку. Что касается этой, этой трассы, то есть здесь ориентировочно 180-190 км в час достигает скорости на прямике. Но данные автомобили не предназначены для максимальной скорости на этом прямике. То есть здесь много составляющих, которые... Этот автомобиль надо разогнать быстро до 180 км в час. И все гонщики, все настройки к этому и стремятся. То есть, поэтому, если будет стоять задача разогнать его до 300, мы его разгоним до 300. До сотни за у он разгоняется. Честно говоря, никто этого не мерил. То есть, но я думаю, ориентировочно в районе 3-4 секунды. На что самая сдатна эта автівка, мы увидим у наступному включения. Это страна онлайн, страна такая, как она есть. Не перемакайтесь. В четвертом включении еще увидимся.